Так, всем добрый день. Сегодня мы разбираем вот такой вот кабель, две медные жилы в изоляции ПВХ, железная броня и сверху слой ПВХ еще один. Посмотрим, как наш станок справится с ним. Видно, что все железо отвалилось. У нас остаются, собственно, две жилы, которые мы при помощи этого же станка будем разбирать на давилке.